Как менеджеры вас обслужили? Как менеджеры беседовали с вами? Было все вежливо или какие-то есть у вас пожелания к менеджерам? Вы знаете, я, честно говоря, даже удивлен был тем, что очень большое внимание уделили, показали различные модели, порекомендовали и так далее. Но я свое мнение тоже высказал, и с учетом моего мнения они подобрали ту модель, которая мне бы хотелось получить. Я ее получил. В целом вы довольны нашей компанией Grand Камин? Да. Спасибо. Говорите. Добрый день. Спасибо, что доставили камин, который первоначально, мое мнение, таково. Очень красивый, аккуратно доставлен, поставлен. Функции в настоящее время все работают. Нам очень нравится. Каминокомплект Diva с 3D очагом Firestar. МДФ со шпоном. Красивая резная фигурка. Эффект натурального пламени. Обращайтесь в компанию Grand Камин.